лучше со мной, чем если те мужики до нее доберутся. Это честный обмен. Вернусь завтра. Кейт права. Мы не отдадим Давину. Нет. Нет. Понимаешь, ни хрена проку нет. Саймон, пора скормить меня волкам. Я за Давиной, мы уходим. Дерьмо. С чего ты решила, что наверху будет хоть чем-то лучше? Должно быть. Откуда ты знаешь? Она ни разу не вернулась. Может, она твою рожу не хотела каждый день видеть.